Может быть, далекий блеск зорницы — это след летящей синей птицы? Где ты, птица? Где ты, птица? Ау! Ау! Где у вас здесь птица с синими перьями? Она мне необходима. Ты, малыш, из тех, кто не боится устремиться в путь за синей птицей. Так иди и к людям возвращайся. Ради них узнай, в чем тайна счастья. Конфетку. When you think you've seen a flash of blue, let the world